Всем привет! В общем, э, это не пара. И такая история. Меня закрыли с Томиком в одной комнате. Он превратился в прекрасного принца. И... А, а, общем... мой красавчик! Это мой кудик. Это мой красивый кудик. Наш. наш". И, в общем... Наш, наш. Я в, что, в общем... мой. И короче... Короче... <свеч> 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 У тебя Элка есть, а Томик мой. Томик а мой. Пока. Ладно, давай. Короче, песня под нас. Не пара. Давайте я расскажу эту историю поподробнее. В общем, история была такая. Как-то ко мне во втором классе на приходили Воман! И она. И она сама. Самого... Тарасова. Анна. Вот. И. и И, а. и мы заперли мы запирали друг друга в комнате. Моим котиком, поскольку он тогда был озверевшим монстром. А сейчас посмотрите, какой он топ. Вот. Скажите, он маленький, худусий. У худусий, маленький маленький котенок. Он весит 6 килограмм. Ему 3 года. 2. Три исполнилось недавно. Ему килограмм. Вот. Давай. Мы его заперли. И по Аниным словам он превратился в прекрасного принца. Отвез в волшебную страну. Ой, давай эту память кончается. А там он был принцем. В общем, давайте песню снимать не пара. Она решила эту песню снять, потому что он ее изменяет. Соседка в деревне Люсяй. Ой, Мусяй. Извинянка первая. Люси, Муси, какая разница. Двигайся, к давай. Нет! Смотри, как хочешь.